легко. Вперед. Понятно, да? Своей ногой его корпус прошить. Понятно, да? Федор мой старший товарищ, мой друг и старший наставник. Поэтому я хочу показать им то, чему он обучал меня. Именно дать связку между борьбой и ударной техникой. А Радмир является большим специалистом в этом направлении. Кто-то уже полезное что-то уловил для себя. Кто-то, может, и не поймет с этого ничего, но я думаю, это все полезно и плохому здесь не научит.